Всех приветствую на своем канале, мои любимые друзья, мои любимые зрители. Спасибо, что вы зашли ко мне на канал. Сегодня вас ждет много мотивации на готовку. Уборки сегодня не будет. И также наш любимый десерт сегодня был очень вкусным, невероятно просто. Голубая узбекская с уральской. Было много хруста, много крема, много супа. Просто обалденно получилось. Девчули, вы любите выпечку? Ну, конечно, да, все ее любят, особенно у кого есть дети. Нет ничего лучше. Смотрите, это рецепт очень простой, сдобного теста. Из такого теста можно лепить все, что хочешь. И булочки, и куличи, рулеты с корицей, с любой начинкой. Ну, сладкие я имею в виду. Просто супер. Просто берете молоко, яйца, сахар, соль, дрожжи, ванильный сахар. Все это замешиваете в одной чашке, добавляете муку, доводите тесто до нужной консистенции, вымешиваете хорошенько минут 10. И все, тесто готово. Потом остается только поставить на расстойку в теплое место, чтобы оно хорошо подошло. На это нужно примерно 3 часа. И все. Лепите, что хотите. У нас раннее утро, мы отправили сына в школу, и я сразу же бегом на кухню. Обожаю делать дела с утра. Первым делом я убралась на кухне и сразу же начала замешивать сдобное тесто. Чтобы оно хорошо подошло, вам нужно теплое место, обязательно. Если вы поставите его куда-то на сквозняк или просто в прохладное место, оно не поднимется, дрожжи не вырастут, и тесто будет клеклое. Поэтому это обязательно нужно учитывать. У меня теплый пол в ванной, я его ставлю на теплый пол, укутываю полотенцем, и тесту там очень комфортно и хорошо. Оно отлично поднимается. И тем временем, пока оно там вырастает, я сейчас буду готовить обед. Не знаю, как вам, но меня завораживает, когда чистят картошку. Я могу смотреть на это вечно. Не знаю, мне почему, но мне очень нравится. И представляете, какой аромат от картошки шел. Вот эта кожура вся в глине. Я чистила и пропитывалась этим запахом, предвкушая свой десерт вечерний. Как у вас происходит вот эта мысль, что приготовить? У меня лично все начинается с вечера. Вот я ложусь спать, и у меня сразу план в голове, что я буду завтра готовить, что мы будем кушать, чего мы ели, например, что мы не ели, чего я, например, давно не готовила. У меня всегда все происходит с вечера. Я планирую. Вот. И когда ты встаешь утром, у тебя голова не болит. А что же приготовить? Я это все решаю с вечера. И вот сегодня я решила приготовить пюре и котлеты. Мои дети не очень любят пюре. Они больше предпочитают гарнир из макарон, из риса, из гречки. Поэтому я им сегодня приготовлю макароны, а мы с мужем будем кушать пюре и котлеты. Раньше я всегда жарила котлеты на сковородке. Вот эти брызги повсюду. Всем, наверное, знакома эта ситуация. Да, конечно, вкусно, жирненько, смачненько, но за последнее время я перешла на духовку. Котлеты в духовке не менее вкусные, менее жирные, да, более диетические. Поэтому, девочки, если вы еще до сих пор жарите котлеты на сковородке, лучше перейдите на духовку. Так намного удобнее. Меня спрашивали, кушаем ли мы свинину. Хочу ответить, что нет. Мы не кушаем свинину.
Во-первых, из-за религиозных соображений, потому что у меня муж мусульманин, и я сама вообще по крови таджичка-мусульманка. Но росла я в русской семье, потому что бабушка у меня украинка, мама татарка. Но так как мама росла тоже без отца, она тоже православная, потому что бабушка у меня тоже православная. Вот. И когда мне было года 3-4, мой дедушка держал поросенка. Вернее, не дедушка, а прадедушка. Его звали Борька, я как сейчас помню. И когда он вырос, дедушка его зарезал, и у нас было много сала, мяса, всякие студни. Кушали в детстве, конечно, по полной эту свинину. А потом с возрастом нет уже. Я считаю, что есть куча другого мяса. Например, мы обожаем баранину, говядину, курятину очень вкусная. Свинина нам вообще не нравится. Не знаю, как-то не кушаем ее вообще. Наши котлетки готовы, их получается очень много. Нам хватает на 2 дня. На следующий день я уже не готовила. Тут я уже готовлю начинку для моих ватрушек. Для этого мне нужен творог, пару желтков, сахар и ванильный сахар, ну или ванилин. Все хорошо перемешать. Если слишком сухо, можно добавить водички, что я и сделала. И все, начиночка готова. Вот и наше тесто подошло. Посмотрите, какое оно воздушное, пушистое. Очень классное. Некоторые делают обминку, но я не делаю. Я вот как поставила один раз на расстойку, оно у меня вот поднялось, и все. Можно выпекать. Я в восторге от своего теста. В этот раз оно получилось просто бомбезное. Оно такое мягкое, не прилипает к рукам. До него дотрагиваться одно удовольствие. Знаете, у нас была соседка, помню, в детстве, баба Катя, жила рядом с нами, и она просто потрясающе умела выпекать выпечку. Не знаю, вот куличи, какие-то ватрушки. А может быть, просто в детстве мне так казалось, потому что мы вечно голодали. И вот когда она нас угощала куличами, булочками, ватрушками, мы просто язык проглатывали, можно сказать, от этой вкусноты. И вот сейчас я готовлю почти так же, как эта бабушка. Не хуже, чем она. Все приходит с опытом, девочки. Главное — уверенность и любовь. Я не ожидала, что получится так много. У меня получилось 24 ватрушки и еще несколько булочек с корицей. Теперь точно не нужно идти в магазин за выпечкой, потому что нам этого всего хватит, наверное, на неделю. Из остатков теста я могу сделать рулет с корицей, могла бы сделать, но я решила сегодня попробовать сделать булочки с корицей. Увидела такой рецепт, такой способ, вернее, закатывания булочек, и решила попробовать. Вот так прям смело насыпаю корицу, сверху сахар, немножко перемешиваем все рукой, и готово. Можно было вот так просто запечь рулетиком. Получается очень классно. Я такие рулеты пеку всегда на Пасху, там, на какие-то праздники. Бывает просто так. Но в этот раз, видите, я вот решила порезать и вот так вот расправить. Не бойтесь выпекать, это не страшно. Наоборот, это очень классно, все приходит с опытом. Главное — начать, девочки. И вот такой результат у меня получился. Булочки с корицей и с творогом. Очень вкусно.
Ну, а у нас уже вечер. Мы поехали в супермаркет докупить кое-какие продукты. No sé qué tú ves en mí, mi amor. Ya no dejes de mirarme, que ya me gusta quién soy. Contigo me siento en control. Купили мы немного, но давайте все равно покажу. Кетчуп, вот такой гель для посуды. Он у нас недорогой, сушит руки, но отлично моет посуду. Но я теперь в перчатках, мне нечего бояться. Купила такой. Майонез. Муж обожает майонез, поэтому мы всегда покупаем. Также купили муку, колбаску, томатную пасту. Вот такой чай решили попробовать с ароматами разнообразных ягод. Кертис. Посмотрим, как на вкус. Растительное масло и корка вот такая овощная, очень вкусная. В общем, зелень купили и соленые помидорчики. Друзья, всем желаю здоровья. Оставайтесь со мной. Я вас всех люблю, уважаю. До новых встреч. Пока. Всем привет. Как у вас настроение? У меня просто шикарное. Сегодня у меня вот такой суп с кусками голубой узбечки. Вы бы знали, какой сейчас аромат тут стоит. Как будто вот вы в метро зашли, наше узбекское метро, уточняю. Тут запах. И вот тут у меня много-много уральской, белый десерт, чародейка. Короче, в пакете увлажнялось все это. Давайте приступим. Все такое горяченькое еще. Голубая узбечечка. Какая же она вкусная. Густая масса. Внутри сухая, хрустящая.
Мягкий. Голубая узбечка – это сама нежность. Неужели она мягкая? А. Нет. Чародейка.
Ой, смотрите, 17 минут набежала. Я даже не заметила. Потому что когда вкусно, прям реально. К сожалению, вернулась у меня страсть. Никуда от этого не деться. Все спрашивают, глотаю я или не глотаю. Да, глотаю чуть-чуть. Чуть-чуть попадает в меня, но это не критично. Вообще никак не действует на мой организм. Я не испытываю никакого дискомфорта. С кишечником все в порядке. Не переживайте за меня, я знаю, что это все. Ну, ладно, не будем вдаваться в подробности. В общем, считайте, что я не глотаю. Вот, друзья. То, что попадает, это вообще просто капля в море по сравнению с тем, что было раньше. Вот. Спасибо всем. До новых встреч. Пока.